Дракула. Друзья, я вспоминаю песню известную, там со словами: «Ой, там было угощение, и печенье, и варенье, от акулы жареный пупок, соловьиные яички, две потрепанные птички и морковно-жареный шматок». Значит, тут у нас салатик, вы увидите сами. Это называется мясо по-французски. Что это значит, я не знаю, в смысле, в чем французское мясо. Это мясо, которое ели у французов. Так, это что у нас? А это что? Вот это не объявили. А что это вот это? Ой, это самое интересное, но оно некрасиво у меня получилось. А хоть что это, скажи? Это красное. Куиш. Это вот как куиш. Без корочки, да? Что-то. Без карбов. Так. Но... А в общем, друзья, сами понимаете. Нету вот этого краста. Да, это называется рикин салат. Это омлет. Короче, это омлет. Я понимала, что так. Это омлет. Тихо. Ирин, что в салате, скажи? В салате что должно быть? Я да, не что знаю. Должно быть, скажи. Яблоки. Яблоки. Я уже забыла. Яйца. Сыр обязательно. Сыр обязательно. Лук. Лук. Все. Зеленый? Нет, репчатый. Я еще морковку. А это что? Слушай, вот у вас? А это крабовый салат. Салат крабовый. Да, это самое главное, баранья нога. Баранья нога. Сейчас пойдем к ноге. Это, друзья, нога баранья. В такой красивой посудке. Вот. Посудка красивая, нога наверняка вкусная. Но этой частью я поделиться с вами не могу. В силу расстояния. Картошечка-пюре, всем знакомая. Это, ну, сами понимаете, свеколка с майонезом, да, если там, может, что-нибудь еще в ней. Так, салатик. Это синенький. Так, сейчас, это салатик такой. Свет, хочешь попробовать? Прямо майонез. Хочется назвать его греческим. Или таким средиземноморским. Синенький, это по-простому баклажан. Там да? Или кабачки, что ли? Баклажаны. Баклажаны. Нет, ну, наверное, так, собственно, что Бог послал. Вот, так вот, Бог послал вот все, что вы видели. Попробуем. Друзья, у нас Кузя будет показывать аттракцион. Давай, Кузенька, тать. Ой, умница. Молодец. Ай, умница. Ай, молодец. Вы видите, друзья, что в Америке животные... из-за того, что курицу кушают, у них развивается умственная способность. Хай-фай! Ну да, хай-фай! Кузя, сет! Молодец!